О чем в тиши ночей таинственно мечтаю, о чем при свете дня сейчасно помышляю, то будет тайной всем. И даже ты, мой стих, ты, друг мой ветреный, услада дней моих, тебе не передам души своей мечтания. А то расскажешь ты, чей глаз в ночном молчании мне слышится, чей лик я всюду нахожу, чьи очи светят мне, чье имя я твержу.